Что гремит, стучит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что же к нам торопится, что гремит, стучит, на пороге стоит. Обязательно ставим лайк, пишем комментарий, да будет так. И обращаемся на личную консультацию. Так, что у нас на пороге? Смотрите, на пороге у вас прекрасное, приятное предложение, приглашение. О, смотрите, а здесь еще, знаете, я хочу вам дать маленькую подсказочку. На пороге кто ждет беременность, да, ребенка, либо у кого дети живут, да, в разных городах, или какое-то расстояние между вами, ждите в гости, в гости. Приятное время, смотрите, провождение выходит, да. Удача. Здесь еще, смотрите, очень благоприятный период нам показывают у вас на пороге для зачатия, для рождения ребенка, да, для планирования беременности, для любых удачных дел, связанных с детьми, с детишками. Также для новых начинаний. Смотрите, для вас откроется, раскроется важная тайна, которую, знаете, вот вы пытались все разгадать. У каждого своя тайна, так как гадание общее. Для личной консультации пишем по номеру WhatsApp. Откроется для вас тайна, очень такая, знаете, для вас интересная, которую вы давно хотели разгадать. И для вас эта тайна даст исполнение желаний. Но здесь что хочу сказать. Исполнение желаний здесь такого некого материального, да, характера. Вы узнаете, да, может быть, вы поймете, куда вам двигаться, да, где взять какие-то заработки, либо даже вам кто-то подарит, да, может быть, квартиру, либо вы выиграете, или вы пытаетесь взять ипотеку, да, что-то заработать, у вас это получится, и это уже очень близко. Так, смотрите, какой-то мужчина еще. Кстати, здесь что хочу сказать. Для тех, кто давно ждет, кто одинок, у вас на пороге стоит любимый человек. Любимый человек, мужчина. В течение 3 месяцев у вас будет появление. Да, смотрите, здесь тройка. Для тех, кто в браке, в течение 3 месяцев, да, вот здесь, знаете, кто планирует ребенка, в течение 3 месяцев забеременеете. Также, конечно, все индивидуально. Обращайтесь, я посмотрю лично вас. У меня достаточно гибкий подход, и подберем любому человеку гадание. Ваше географическое месторасположение значения не имеет. Пишем, не стесняемся, по номеру WhatsApp. Смотрите, вас еще ждет покупка, приобретение автомобиля. Либо дорога приятная.